Я сегодня решил представить один из, одну из тех лент, которые мне э, безумно нравятся, именно благодаря тому, что в ней, как вернее, в ней э, используется музыка. Музыка в кино ⁇ это всегда для музыканта большая боль, потому что, э, скажем так, на этом вопросе прокалываются очень многие кинематографисты. Вот даже если далеко не ходить за примерами, все долгое время ждали премьеру последнего фильма Германа Старшего. Мы тоже пришли в кинотеатр, была такая же ситуация ажитации, можно так сказать. Но... Как только раздались звуки музыки, меня лично постигло большое разочарование. Какой красивый инструмент достал Ермольник, в кадре выглядит гениально, как, просто как объект визу, визуального искусства. Но звучит он как самый пошлый, самый дурацкий вот этот вот саксофон из 70-х годов, да? козел на саксе. И, и, в общем, вот это самое главное разочарование от кино последнего времени. Есть другие художники, которые, скажем так, паразитируют на хорошей музыке. Вот к таким я поднес Ларса Триера. Это довольно грубый художник, который использует хорошую музыку для того, чтобы его кино нравилось. То есть он подменяет истинное чувство, воруя его у... Хороших композиторов. Вот все может быть, раз уж вы здесь оказались, может быть, вы видели его ленту Меланхолия, где все время играет прелюдия к опере Тристана и Зольда Варнера. Может быть, статься так, что большинство из тех, кто посмотрел эту ленту, никогда бы не услышали музыку Вагнера. За что, с одной стороны, Трио большое спасибо, потому что действительно о, о классической музыке, тем более о, о, об опере Вагнера, существует такое мнение, что это слишком тяжело, слишком длинно, слишком скучно. И вряд ли специально человек решится на такое знакомство с оперой Вагнера Тристана и Золь. Во-первых, сюжет совершенно никого не трогает. Само название даже отпугивает. И, в общем, вот эта вся атмосфера, которая досталась классической музыке в наследство 19 века, она, с одной стороны, помогает защититься музыкантам, а с другой стороны, создает такой ореол недосягаемости вокруг симфонического оркестра и этих людей со скрипками и во фраг. Да, так вот, э, как ни странно, вот это наследие XIX века, оно с большим юмором, э, оно с большим юмором и умом, тактом и любовью, э, оно препарировано, скажем так, и с ним ведется диалог в той киноленте, о которой я сегодня вам хотел рассказать. Это режиссер Гай Мэддин и фильм «Дракула. Дневник девственницы». Во-первых, это не просто кино. Это фильм-балет. В нем участвуют солисты балета Торонто, по-моему, короче говоря, хорошего канадского театра. И это те самые танцоры, которые привыкли, и которые выступают в таком репертуаре, да, что балет на пуантах, в костюмах, изображать этих принцев, бебедей и так далее. Но тут для них вот поставлена такая, такая была задача танцевать в, в кадре, при том сюжет э, сюжет этого фильма он сохраняется, то есть э, действительно нам рассказывают историю вот этой молодой женщины, которая э, вступает в сношение с этим вот дракулой, вампиром, который ее терзает и как вот как ее как происходит э, борьба с этим Вампира. Ну, вы все, конечно, знаете эту книжку, пересказывать сюжет не имеет смысла. А здесь именно э, интересно то, как этот сюжет решен. Ну, собственно, в это и в конечном итоге, я надеюсь, вы останетесь и посмотрите эту ленту. Но э, что главное, о чем я хотел говорить, это о музыке, о да, музыке в кино. И здесь используется несколько частей из симфонии Малера. Малер – это, скажем, то, чем закончился музыкальный романтизм, чем закончился XIX век в западноевропейской музыке. То есть, скажем, вот эта здоровая еда, что ли, которую мы можем видеть, такая пышная, может даже в чем-то грубая, девятая симфония Бетховена, которую все знают, которую все у всех слуху, она вот в 19 веке как будто была забыта в холодильнике, выключенном. И когда вы вернулись через, скажем, неделю, да, съездили в отпуск, открывайте холодильника, ваша еда, которую вы забыли, она претерпела какие-то вот изменения. Да? Это может быть даже красиво. И эти запахи, они могут тоже быть подвергнуты какой-то эстетизации. Но вот, вот этот вот романтизм, который появился за сто лет примерно в музыке до Малера, он созревает, даже перезревает и даже подгнивает вот в его лице. Да? То есть, вот, скажем, вот эта усталость от идеалов, которые когда-то волновали жителей Вены, скажем, теперь вот в музыке балера они достигают такой болезненности, и, скажем, фигура условного героя этой музыки очень на самом деле странный странный персонаж, который э, все, что с, с ним происходит, даже на самом так бытовом уровне, он экстраполирует на весь мир. То есть вот сегодня у меня насморк, а значит где-то значит скоро наступит конец света. Да. Я в кого-то влюбился безответно, и это значит, что в жизни произошла не только моей, но и всего мира колоссальная трагедия. Вот если, если, если вы когда-нибудь возьметесь послушать цикл симфонии Малера, то там вы увидите, во-первых, огромное число исполнителей, на сцене. Несколько сотен иногда. Это оркестр очень большой, и солисты, и вокалисты, и хоры. И во-вторых, -во по протяженности это довольно многословная музыка, то есть ее очень много. Она редко длится меньше часа, это симфония. И самые, так скажем, подзаголовки программные, которые предполагает эта музыка, они тоже очень эпические. Например, вторая симфония называется Воскресенье. Но речь идет, конечно же, не в самом Иисусе да, в этой симфонии, а как всегда Малер говорит о самом себе. Первая симфония называется Титан, например. Тоже это, кто это Титан. Но по сути это всегда маленький еврейский мальчик, который испытывает угнетение. Да? Но об этом маляр не может сказать, что вот я еврей, мне плохо, мне не дают работу, меня никто не любит, и я мучаю какими-то комплексами, что я считаю, что я такой хороший и, и великий, а меня никто не ценит. Конечно, так сказать нельзя. И это становится такое вот э, масштабное, это становится масштабным и когда личные проблемы переносятся, с весь земной шар. Малера при жизни мало ценили как композитора, больше как дирижера. И для того, чтобы получать какие-то ангажименты и быть э, кормить свою довольно большую семью, потому что родители у него умерли довольно рано, и у него было много братьев и сестер, незамужних сестер и не повзрослевших братьев. Ему нужно было где-то добывать хлеб, где-то работать. И вот он довольно успешно двигался по карьерной лестнице как капельмейстер, как дирижер, хотя никогда, собственно, дирижированию не учился. Но главной его мечтой и главным его делом было, конечно, сочинение. Симфонии его, скажем так, нежелательно принимались к исполнению ввиду их сложности, протяженности и так далее. Особенно симфонии, скажем так, ура, первой половины его жизни, когда он еще не был знаменитым музик-директором. И довольно сложно они собирались в такие большие циклы. То есть, как вы знаете, симфонии состоят из нескольких частей. И вот каждый, каждая из этих частей изначально рождалась как отдельная пьеса. Да, сложная для большого оркестра, но отдельная. Потом к ней какая-то еще, э, еще часть, которая логически как будто бы являлась ее продолжением. Потом присоединялся какая-то какая часть, в которой, например, есть слова, которые сам Малер придумал и которые нужно спеть. Потом огромный хор в финале, как в девятой симфонии Бетховена, потому что это была идеальная модель симфонии в XIX веке, да? 9-й симфонии Бетховена. Вот именно так собиралась по частям э, вторая симфония Маллера, которая в основном звучит в первой э, половине фильма о Дракуле Гая Мэддина. Называется эта часть Fire, то есть «Смертельный огонь». Вообще вот этой симфонии очень много всяких программных заголовков, которые подразумевают какие-то там э, события, воображаемые в этой музыке. Но почему, собственно, эта симфония называется «Воскресение» и почему здесь роль идет о смерти, речь идет о смерти и возрождении? Дело в том, что в какой-то момент Малеру нужно было креститься. И он пришел в собор, где, собственно, должно было произойти его крещение, и испытал такое экстатическое разорение, что вот он теперь э, из еврея стал да, христианином, и для него это значило, словно, смерть, да? он умер как еврей и родился как христианин. Но дело в том, что убедить себя... В этом было довольно сложно. Поэтому в вот этой симфонии э, очень много раз достигается невероятной экзальтации кульминации. И они повторяются и повторяются, и повторяются, и повторяются. Э, и использованы буквально все средства симфонического оркестра. Это и духовые, духовые за сцены, это, как я вот уже перечислял, все эти хоры, солисты и так далее. Это и в музыкальном плане выбрана такая форма, которая буквально истязает и слушателей, и автора. И, в общем, действительно, дослушав эту симфонию до конца, можно испытать какие-то переживания, связанные не только не с а даже может быть с многократным умиранием и возрождением. Поэтому сегодня называется воскресенье. Но в данном случае у нас здесь э, в кино использована только первая часть, смертельный огонь, в которой действительно э, с музыкальной точки зрения э, очень, скажем так, увязано та концепция, которая есть в кино, появление Дракулы, и моменты, скажем так, такого душевного отдохновения. Вот это основная тема в Доминоре. Она налетает как вихрь, терзает, а потом и на смену приходят эпизоды, скажем так, мечтательные, расслабленные, какие-то отвлеченные. Но они наступают, они всегда обрываются каким-то образом, мутируют в музыке. И вот эта отрава смерти, разложение, вот этого конца истории, что ли, ведь Малер такой рубежный композитор, да, после которого классическая музыка фактически э, заканчивается. Да, после, после Малера наступает в истории западноевропейской музыки авангард. То есть его ученики это уже Шонберг, Берг, и вот эти вот Вебер, все те самые знаменитые авангардисты, которые придумали уже 12-тоновую систему и полностью отошли от, скажем так, привычного нам мелодического склада музыки, мелодико-гармонического, да, то есть вот то, что мы называем, тональностью и какими-то вот те, все те понятия, которые которые мы привыкли ассоциировать с классической музыкой, они, в общем-то, вместе с Малером заканчиваются. Но это не фактически, да, не, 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 не то, что вот они э, умерли вместе с Малером. Конечно же, дальше существовали там какие-то апологеты, Шостакович тоже даже практически 70-х годов. Но, в принципе, Малер уже все заранее сказал, все то, что мог сказать Шостакович, смог сказать что Шостакович до своей смерти, да? И Малер — это именно есть основа репертуара современного симфонического оркестра. Я явно говорю, что-то очень скучно. а вот там сзади крутится голова от контрабанды. Без дырок для колоку. Что-то там интересное тоже показывает. Я на самом деле такой с кино имею весьма такие отношения странные. То есть я кино знаю плохо и, и очень выборочно. Но так получилось, что среди того списка режиссеров, которые мне дали для вот этого кинотеатра «Андаловского пса», очень много тех авторов, которых я люблю и как-то видел. Да? Не хватало мне только в этом списке Алекса Ван Вармердама, кстати, который я там совершенно не заметил. Ну, у нас есть. А, да, но что еще, какой еще был там художник, кинохудожник и вообще художник, который мне очень близок, это Ян Швангмайер у которого тоже в кино бывает, редко бывает так, когда музыка используется с умом, тактом, вкусом и вот уж совершенно нельзя сказать, что человек на ней паразитирует, а он с ней как бы на равных разговаривает. Гай Мэйдин разговаривает с музыкой Маллера, но у Яна Шартмера немножко там есть другие способы диалога с музыкой. Вот в этом плане было бы интересно сравнить, да? фильм у него есть «Конспиратор наслаждения» по мотивам произведения Маркиза де Сада, где Несколько персонажей обладают различными странными маниями. Кто-то любит. Э -э, ну, не будем сейчас уточнять, да вот у этих маний есть свое музыкальное лицо. И, скажем так, один из персонажей, э -э, его мания, у каждого его мания достигает какого-то кульминационного эпизода когда наконец вот он готовится, готовится, готовится к тому, чтобы совершить вот этот акт соответствующего вот тайной страсти, и вот один из персонажей, он сражается со своей соседкой, переодеваясь в петуха, то есть соседка ему кур режет, да? а он все мечтает о том, чтобы она с ним расправилась как с цыпленком. И вот он делает специальное чучело петуха, чтобы в образе этого петуха наоборот совершить расправу над своей соседкой. И в сцене битвы, эпической битвы петуха с соседкой э -э звучит четвертая симфония Чайковского. Если, если вы когда-нибудь слышали ее первую часть, там да, вот э -э у Петра Ильича такой мотив рока, неотвратимости, э -э что ли, э -э несчастья где он опять же вот сражается э, вроде бы за свое личное э, так, благополучие что ли, за, за возможность личного счастья, но нет, и вот этот рок преследует, в видите музыкальной музыкальные темы, которые исполняют трубы, звучит действительно отчаянно, и э, мало, я я честно говоря был страшно счастлив услышать эту музыку, которую мы очень много раз играли в симфоническом оркестре на гастролях за границей. считается такая самая популярная вещь из русского репертуара, 4-й симфонии Чайковского. Вот в этой сцене с петухом она просто приобретает гораздо больше измерений смысла, нежели я могу себе представить. Так, так вот такую же многомерность Гай Мэйдин сообщает музыке Малера. Когда все то, что Малер говорит серьезно, да, тут он уже с таким юмором, что ли, но не, он не без иронии к этому такой вот едкой относится. В этом есть и какое-то горькое рассуждение, что может быть честное, но Сейчас уже, вы понимаете, в искусстве совершенно честно быть нельзя, потому что это совершенно скучно получается. Поэтому без, без такого отстранения, что ли, да, без того, чтобы не так серьезно воспринимать то, что ты делаешь, а с элементами игры, э, вот, вот здесь вот целый комплекс достигнут таких вот отстранений да, в кино, что, во-первых, это кино стилизовано под ранние э, фильмы, условно там эры немого кино. А, с другой стороны, это балет. В общем, много ли вы знаете фильмов балетов, да? Либо это просто какие-то съемки балетных спектаклей, либо это вот какие-то советские тоже были такие фильмы странные, да когда поставлены, постанов... когда спектакли большого театра, собственно, вдруг появляются на экране, а... а тут все сконструировано действие балетное И для того, чтобы быть фильмом. И здесь, здесь вот эти все мизансцены как-то организовано с точки зрения движения да, в кадре, как, когда вдруг комната, в которой происходит э, какая-то сцена, она в, вдруг становится с большой полетной сценой. То есть вдруг она оказывается театром, в котором танцуются эти персонажи, и, э, доктор Ван Хельсинг, который сражается с, с самим Дракулой. И все это поставлено именно на музыку. И музыка не просто подогнана, да, там, подобрана или как-то подложена, а с ней идет детальная работа. То есть пьеса, вот эта, первая часть симфонии Малера и другие части симфонии Малера, которые там звучат, они выбраны не случайно. Не просто потому, что это красивая, хорошая музыка, как э, увертюра к Тристанной да, который пользуется другой режиссер, для того, чтобы, э, как-то, может быть, не знаю, украсть успех у музыки. А тут именно вот идет такой, такой диалог на равных с Майлером, которому придан объем, что ли, там, неожиданный объем. Ну вот, собственно... Я думаю, что утомлять своей избивчивые речью я могу Нет. довольно долго, да, но, но можно Спасибо. посмотреть кино и, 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 собственно, прекратить это все.